Здравствуйте, дорогие друзья, подписчики канала Таромастер Соня и все гости канала. Мир вам и вашему дому. Гремит, стучит, на пороге стоит. Что это такое, увидим сейчас. Нам карты Таро расскажет об этом. Полуночная магия называется эта колода. Для тех, которые следят, с какие колоды я работаю. Midnight Magic. Такая интересненькая. И увидим, что тут гремит, стучите на пороге стоит у вас. Выбирайте под цвет свое яичко. Я еще в этом не могу выйти из настроения этого волшебства пасхального дня. Просто хочу показать коробочка. Вот такая. Это колода. Сара Ричард, автор этой колоды. Ну, я надеюсь, вы уже выбрали цвет свое яичко. Бирюзовый, желтенький и лиловый. Выбирайте. Пока я достаю карты. Гремит, стучит, на пороге стоит. И давайте сегодня мы немножко по-другому сделаем. Раздираю колоду. Вот так. И пошли. Лиловые. Потрясу еще немножко ваша часть колоды. Гремит, стучит, на пороге стоит. Что оно такое? Да. Да. Ну, то, что у вас на пороге, это по четверка кубки. Какая-то нехочуха. Вам предлагается некий шанс на партнерские отношения с кем-то. Двойка кубки здесь, вот видите. Две грибочки такие. Но вы как-то не настроены очень с энтузиазмом. Не смотрите на это предложение с энтузиазмом. Хотя эти отношения помогут вам, как сказать, по восьмерке пентаклей, зарабатывать лучше и свое мастерство обтачивать. Предложение, которое к вам приходит, вы, опять говорю, вы это смотрите на это не с большим энтузиазмом. Возможно, у вас настроения нету, возможно, такой период у вас немножко апатичный. Ну, обхватила вас какая-то нехочуха. Да, и вот поэтому. Ну, давайте увидим, насколько это предложение, партнерские отношения, хорош для вас. Насколько хорош для вас? Шестерка мечей. Он хорош с тем, что отведет вас в более спокойные воды. Выведет вас из этого состояния нехочуха, покажет вам другой берег и отводит вас в более спокойные воды. Вот чем хорошо это партнерство. Так что я бы приняла. Но, конечно, каждый решает сам по себе. И то ли вы будете помогать человеку обтачивать мастерство некое, то ли человек будет вам помогать. Но я вам скажу так. В процессе ученик-учитель оба стороны
выигрывают. Очень часто ученик учит учителя, а учитель учит ученика. Как и дети. Мы воспитываем их, они воспитывают нас. Вот такая какая-то ситуация. Взаимно выгодная, скажу. Но, опять-таки говорю, вы немножко сейчас по эти две карты находитесь в нежелании начинать что-то нового. Хотите отдыхать. Возможно, вам нужен отдых. Но так или иначе к вам приходит это предложение. И оно, посмотрите, по справедливости. Justice. Это по справедливости вам дают шанс на новые отношения. Для кого это? Мужчина. А для остальных, которые не ищут себе партнера, это хорошие партнерские отношения. С другой женщиной или с мужчиной, неважно. Здесь. Но это вам старший аркан по справедливости. Посмотрите. Это хорошая возможность. Надо задуматься здесь. Знаете, почему по справедливости? Наверняка, если вы в таком состоянии, вы прошли какие-то трудные уроки. И если вам дают шанс, значит, вы прошли хорошо. Но вы подустали. Возможно, вам нужно действительно отойти в более спокойные воды сейчас, и этот человек, женщина, мужчина, неважно, вам помогает в этом, поможет в этом. А вы поможете человеку обтачивать свое мастерство примерно. Ну, какая-то взаимовыгода чувствую здесь, и ничего страшного. Здесь все очень хорошо. А что ангелы скажут на это? Типа вам помощь свыше, руку подают свыше. Помните, эта карта как рука свыше. Выручка. Да. Да, эта возможность очень хорошая. Посмотрите, я сказала, ангел подтверждает. Это возможность. Только от вас зависит. Примете или не примете, вы решаете. Но это возможность. Посмотрите, если откроете вот так ручки и примете, золотые дождь, золотые монетки. Это не только деньги, это вообще ресурс наполнений будет. То есть это партнерство скажется очень хорошо на вас. На обе стороны. Взаимовыгодное, говорю, партнерство здесь. По-честному. И это по судьбе. Вам дано встретиться с этой женщиной или с этот мужчина, подруга, неважно. Возможно, встреча две женщины, возможно, два мужчины, возможно, женщина, мужчина. Пол не определяется. Но помните, к вам на пороге человек стучит уже. Открывайте дверь, принимайте. Это будет очень хорошая возможность вам дает. Так, порадовал. Хотя, опять говорю, тот, кто выбрал первый, вы сейчас находитесь немножко так... Я бы не сказала депрессивное состояние, это слишком сильное слово, но какая-то нехочуха. И это из усталости. Вы просто усталы. Вам нужно отдохнуть. И, кстати, человек, который к вам приходит, будет как чаша вода в пустыне для вас. Понимаете, свежесть какая-то приносит. Возможно, человек моложе, чем вы. Так, и давайте увидим синенькое, бирюзовое, не знаю как по-русски. У нас это светло-небесно-синий. Но на камере, возможно, выглядит по-другому, так или иначе, кто выбрал это яичко. Еще с яички. Завтра уже буду менять. Но сегодня захотелось еще немножко. Так. На пороге.
Слушайте, какой-то король к вам. Это личность, да? Какой-то король пентакливый, безресурсный в данный момент. Этот король остался безресурсный по пятерка пентаклей. И он просится к вам. Он просится к вам, но, посмотрите, девятка мечей и семерка жезлов. О чем это вам говорит? По девятка мечей – это негативная карта. Головная боль этот человек для вас является бессонные ночи, тревожность некая приносит. Возможно, просится к вам за помощь, потому что он находится сейчас в пятерка пентаклей. Я называю карту бомжа. Ну, не то, что бомж, но безресурсный. Потерял некий ресурс. Возможно, будет просить денежки. Возможно, будет просить другая некая помощь. Но так или иначе, король голый у нас на пороге. И по семерка мечей, извините, семерка жезлов, вам придется здесь быть активными и твердыми. И вам нужно проявить свой характер. Потому что в любви, в отношении, если примерно этот человек ваш любимый брат или ваш любимый мужчина или родственник, коллега, неважно, кто он. Но если это ваш любимый человек, по отношению любви, ну, у нас же любовь и к брату и так далее, это будет активно менять ситуацию. И вам нужно проявить решительность. Если эти изменения по работе как-то связаны с этим человеком, коллега, например, ну, или босс, который потерял что-то, вряд ли босс, но мало ли что. По работе очень много работы будет у вас, и борьба за место под солнцем. Здесь просто надо проявить силу воли и сказать «нет», если вы чувствуете, что нельзя помогать. Иногда бывает. Мы помогаем во вред себе. Этого нельзя делать. Хорошенько подумайте, кто этот человек для вас, стоит ли ему помогать, или стоит отстаивать свои интересы. Вот такая карта вышел здесь. Вот такой расклад вышел. Вот что у вас на пороге: предупрежден, вооружен. Если человек пришел, ну, как король, король — это статус, это человек при деньгами, при положении в социуме, и предлагает вам что-то или говорит какие-то планы, и то и все, давай будем вкладываться. Помните, что у человека сейчас состояние пятерка пентаклей. У него нету денег. Ресурс нету сейчас. Безресурсный остался. Восстановление. Некое восстановление требует эта ситуация. То ли вы будете восстанавливать отношения, но вы будете вкладываться во вред себе, опять говорю. Имейте это в виду. Так что пересмотрите, передумайте опять. Reconsider. Возьмите под внимание все, что услышали здесь. Да. Будет перфектное время. Следующие несколько месяцев. Что будет в следующие несколько месяцев? Да, я говорю.
Если вы примете помогать денежно, особенно свой ресурс вкладывать в этого человека, через несколько месяцев все пойдет на нет. И вы потеряете. Обещал примерно взайму я верну, не вернет. И несколько месяцев будете ожидать, и ничего. Все заканчивается на нет. Я же говорю, вас не помогайте во вред себе. Помогать надо, но мне ни в коем случае во вред себе. Так, это было здесь. И давайте увидим желтые. На пороге. Гремит, стучит, на пороге стоит. Даже горло у меня начало перчить. Помните эту пятерка пентаклей? Король голый. Да, выпендривается здесь. Кто-то у вас. Кто это? Кто это? Какая опасность? Я сказала, если будете помогать вкладываться, если будете вкладываться, чтобы помочь этому королю, вы тоже потеряете. И вас предупреждают об этом. Он возьмет, что ему нужно, и иди ищи его потом. Пятерка мечей. На пороге у вас нехорошая карта. Тройка кубки. И шестерка кубки. Ну, надо же. Ну, так как я так и скажу, на дне колоды была у вас любовник, влюбленные. Старший аркан. Как триггер. Пятерка мечей — это подлость и предательство. В этом случае, потому что 3 кубки. 3 кубки. Человек гуляня, человек гуляет, ему нравится по-легкому. А это значит, человек, который у вас на пороге, сейчас я буду спрашивать, кто он, но это человек, который любит отношения по-легкому, поразвлекаться. Ну, выпивка, там, болталки устраивать. Возможно, даже и интим. Ну, так, одноразовый или там несколько раз, а потом наделай, пошел дальше. Вот такой человек у вас сейчас к вам рвется из прошлого. Шестерка кубки — это ностальгия по то, что было когда-то. Какой-то из ваших прошлых партнеров вот сейчас появится. Кто ты? Кто ты? Расскажи, говори, покажись. Кто ты? Сразу показывается. Не упрямится у Сонечки, да. Это молодой мужчина под 50, между 30 и 50, скажем так. Рыцарь пентаклевый. Ну, каким он был, таким и остался. Тянет, медленно, но он все это намеренно делает. В отношении он что-то тяготел, понимаете, растягивал резину сколько мог, потом ушел, а сейчас снова к вам тянется, но характер не поменялся у человека. Он как любил погулять, так и будет гулять. Так что из-за ностальгии по прошлому, что было в прошлом, нельзя принимать, если вы настроены в поиск серьезных отношений. Но если вы тоже такого склада человек, и вам не нужны, ну ни в коем случае не нужны серьезные, длинные там отношения, браки, все это не ваше, а вы ищете себе приятно провести время, вы как раз подходите друг к другу. Почему я это говорю? А потому что я в Лондоне живу.
И я вам рассказывала, здесь очень много молодые люди, вот в этот возраст, не подростки, но уже там 30, 35, 8, ожидается как-то устаканиться, создавать семья, когда будет рожать детей. А они говорят, а мне не нужны дети. Я вообще не собираюсь. Женщина, девочка это говорит, не мужчина. Ну, скажем, мужчина для них это, да, не брать на себя ответственность, это да. В последние декады время. Но женщины здесь молодые, они направлены на бизнес, на свое образование, создать свой бизнес, своя стабильность и независимость. Я разговаривала с многими, но ко мне обращаются и говорят, а зачем мне супруг вообще? Да, это в прошлом осталось. Мне не нужны ни дети, ни супруг. Я говорю, ну хорошо, ты сейчас молоденькая, а вдруг захочется тебе рожать ребенка, а возраст уже упустила. И она говорит, ничего страшного, есть дом сироты, я возьму себе ребенка оттуда, буду воспитывать и не буду одна. Вот такое мировоззрение. Но при этом интим нужен же, тело нуждается в этом, как и не крути. И вот они, в то время это не девушки легкого поведения, не подумайте. Это серьезные молодые женщины, скажем так, молодые девочки. И они ищут себе партнер на, ну, более длинное время отношений. А когда уже скушали мед, уже надоело, ну, по-хорошему расстаются, он куда-то там находит что-то новенькое, она себе находит что-то новенькое, свеженькие эмоции. Так живут. Очень много так живут здесь, в Лондоне. Я насмотрелась этому. У меня другое воспитание, вы знаете, я не посторонник этого, но никого не осуждаю. Каждое время имеет свои приметы, свои причины, следственные, да, связи и так далее. Но вот этот рыцарь Пентаклевый, он был на пороге у вас. То есть не на пороге, а был ваш партнер в прошлом. Из прошлого возвращается снова к вам. И опять говорю, для любви. Ну а какая любовь? Вам решать, вам выбирать и вам принимать или не принимать. Но здесь была измена. Здесь была ложь и обман. По пятерке это очень предательское. Человек вас предал, скажем так. И знаете с чем? С тем, что он на два стуля сидел. А вот это уже нехорошо. Хочешь отношения по-легкому, скажи с самого начала. Нечего тут сказки рассказывать и голову морочить девушкам. А он такой, чтобы выглядел более, я не знаю, статусный. Что тебе нужно, зачем ты вернулся? Ха-ха, восьмерки, кубки. Ну да, это карта ухода и прихода. Вот так и уходит, и приходит. Его выгнали, что ли? Остался. Ему нужно вернуться. Почему? Девятка кубки. Ага. Потому что у вас было наполнение счастья, радость, полнота, тепло, кормят хорошо, мухи не кусают. Вот почему возвращается. Пошел по миру, поскакал на коня за рыцарь и сравнивал и туда, и сюда. Но у вас ему более, как сказать, девятка кубки у вас. Понимаете? Он пошел по миру, восьмерка кубки, ушел когда-то. В поиск девятой кубка. Там встретил другая
И ему показалось, что там что-то лучше ожидает его. Фигушки, ничего лучшего не нашел. И давай-ка обратно к вам. Очень интересно. Извините, что наверняка вам не смешно. Ну, ну, да, простите, пожалуйста, но мне смешно. Потому что, ну, дурак. То, что, как говорят, имеем, не ценим, потерявший локти кусаем. Да. Но он сейчас возвращается как король мечевой. И я такой статусный, я уже повзрослел, я уже такой серьезный, по правилам все будет. М? А по сути, восьмерка мечей, по сути, будет, чтобы поставить вас в закольцовка, чтобы закольцовать вас. С магией занимаешься ты, скажи? Да, занимается с магией, опять будет сидеть на 2 стуля и опять будет заниматься с магией, потому что здесь может быть. Уклончиво отвечает, но я говорю да. Человек тем более магичит. Притягивает, ну вот сила, он очень сильный, кстати. У него энергетика такая, что он может заколдовать, заворожить и вообще притянуть к себе и поставить в мечевая закольцовка, чтоб не уходили. Имейте это в виду. Очень осторожно. Непростой человек. О, император. Да, император. Видит вас как своя хозяюшка и все, но он ревнивец, и он будет, потому что он сам неверный. И всегда подозревает всех своих партнерших в неверности. Но он будет себелюбив, до нарциссизм этот, и будет сделать магические какие-то ритуалы, чтобы вы не уходили. Какая-то закольцовка сделает. Или ритуал, который повторяется на каждой новолунии, чтобы вы не смогли уйти от него, никуда не денетесь. В общем, очень опасен этот вариант третий, не знаю, но с любовью к вам приходит, да. И уже не рыцарь пентакливый, уже король мечевой. Угу. Да, холодный ум. Он умный, очень умный мужчина. Та, с которой ушел, из-за которой ушел из ваших отношений, не дала ему свои пентакли. Королева пентакливая, да, денежная женщина, и он посчитал, что там ему светит что-то лучше. Но она не дура, она ему не дала ничего. Да. Получил фигушки. Вот такая сегодня расклад, такое предупреждение для каждого из варианта. То, что на пороге, то, что вот-вот уже случится у вас. Совет для вас из ангелов. Ищите люди, которые вам будут помогать. Нельзя в уединении с этим человеком оставаться. Вам нужно, чтобы, если чувствуете, разумом понимаете, что вам нельзя с этим человеком, а тянет, ну, значит, там магическое воздействие. А я говорила, не для всех, конечно, но сугубо для некоторых из моих девочек это проиграется. Остерегайтесь и действуйте. Вот говорю, найдите людей, helpful people, люди, которые могут вам помочь исцелить свои энергетики, свое себя. Отпустите этого человека. Чтобы отпустить, вам нужно действовать
при помощи какие-то люди. Или один человек, один мастер, или несколько, не знаю там как. Или если вы состоите в какая-то группа, поделитесь и вместе сделайте так, чтобы его магия не сработала, чтобы защита сильная на вас. Укрепляйте свою защиту здесь, девочки. Укрепляйте. Потому что он будет говорить то, что вы хотели бы услышать. Но это не является правдой. Будьте очень... Здесь драконовская сила вам нужна, чтобы отцепиться от этого. Он сильный. Карта сила вышла, помните? А у вас сила намного меньше. Вот поэтому вам рекомендуют, если у вас будут другие такие ведьмочки с вами, вы справитесь легче с этим королем. И это произойдет в следующие несколько недель. Очень скоро. Готовьтесь. Защита, все как надо. Ну, вы знаете, да? Он уже к вам. И кроме того, просите у своих ангелов. Просите помощь у своих ангелов против воздействия этого человека. Не против самого человека, ничего плохого ему не желайте, но против его действия по отношению к вам, потому что он собирается колдовать что-то. И вам нужно улучшить свое здоровье. В прошлый раз вспомните, когда вы были в отношении с этого рыцаря, вы болели. Или что-то потеряли, или болели. Ну, была какая-то утрата здоровья, или утрата времени, утрата финансов. Да. Ну, вот такой получился расклад сегодня. Надеюсь, что это вам поможет. Не забудьте пальчики вверх и комментарии. И желаю всем всего самого-самого наилучшего. Благодарю Господа Бога, всех ангелов, всех духи рода благодарю, которые помогают нам. И благодарю вот этот эгрегор Таро, который тоже помогает нам увидеть своевременно, вовремя и подготовиться, чтобы избежать острые углы. Вот. Пусть очень много любовь войдет в вашей жизни. От глубины сердца желаю всем это. А здесь я говорю мужчина, мальчики вы под себе подстраиваете. Да? Повернете, ну, женщины и так далее. Ну, все будет вот так именно. Человек, который уже нагадил вам однажды. Так. Ну, я закончила этот расклад и надеюсь, что действительно будет вам во благо. Пока, роднулечки. Увидимся на мое следующее видео. И не прощаюсь с вами. Пока.